Ты не поверишь! Вот 3 удивительных факта о вомбате. Факт 1. Вомбаты роют такие длинные и разветвленные тоннели, что иногда создают под землей целые квартиры с несколькими комнатами. Воздух там всегда прохладнее, чем снаружи. Факт 2. Их шерсть способна почти полностью отталкивать воду, и во время дождя вомбаты выглядят так, будто их ничто не может промочить, словно у них природная водостойкая куртка. Факт 3. Если вомбату угрожает хищник, он забирается в нору и закрывает вход своим невероятно твердым задом. Считается, что по прочности эта часть тела почти как каменная плита. Не забудь поставить лайк и подписаться на канал.